Всем доброе утро. Находимся в Чердаринском водохранилище. Вот дует ураганный ветер. Всех просим отдыхающих пока воздержаться. Вот они уже тоже собираются домой. Смысла нету. Ну чё, как рыбаки? Ну чё, вообще клёва не было, да? Или был чуть-чуть? Ветер такой страшный. Не, есть маленький ловится. 200 грамм, по 100 грамм, по полкило. Пока просим всех воздержаться, да, рыбаков, любителей отдыхающих. Пока без. Страшное. Здесь нечего делать пока. День-два, по-моему, а в пятницу сверху приезжает. Все, спасибо.